Значит, я что хочу сказать, пожалуйста. У меня была свадьба 5 лет назад. И мне очень понравился один пост. Я, к сожалению, буду повторяться, но... Все запомнил. Постараюсь, в общем, хорошо сказать. В общем, про детей говорили, но я опять повторюсь, потому что я отец своих детей. В общем, я могу про детей. Вот, ребят, дорогие мои. Ой, мало. Говорят, что когда рождается сын, сажают дуб. Когда рождается дочка, сажают березу. Когда рождается двойня, сажают осину. Так вот я предлагаю за смешанный лес. Ура! Спасибо!